Це Ерфан на чемпіонаті України з греко-римської боротьби у квітні. Тоді кримський перець посів перше місце. Займаюся греко-римською боротьбою. Як давно ти цим займаєшся? Боротьбою занімаюсь уже спорядку 10 років. Один раз на футбол мне не понравилось, на карате. Пшов не понравилось. І мене от брат отвел на борьбу. Мені понравилось. у нас три тренировки летом. В 6 утра мы каждый день бегаем в гору там. Очень тяжело. Прям очень большая гора, и мы прям на нее собираемся и там тренируемся. Только из-за коронавируса у нас вот не было соревнований. И если когда соревнования идут, то легче становится бороться, практика появляется. А так как я перешел сюда вот год, как борюсь, у меня практики нету с спортсменами. Надо, чтобы прочувствовать каждого спортсмена, понять, кто как борется, чтобы дальше бороться с ними. И потом я узнал, что появилась в Украине Крымская Федерация, и я решил за нее вот побороться и вот сейчас на чемпионате Украины вот выиграл. После перемоги на чемпионате Украины «Р-фан» должен поехать выступать на европейской арені Самое главное у меня цель Олимпиада, как у любого спортсмена это в каждом здесь заложена Олимпиада. Ирина Сорока, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.